Hyundai Accent с такими вот повреждениями задней двери, задней арки. Вот такие вот провальчики. Кантики тоже. Замял наш усилитель внутренний. Задняя арка тоже чуть провалена. Ну и дверь во всей красе. Вот такая черновая работа. Пока чуть постукал, чуть канты на место поставил. Сейчас споттер подкачу. Буду дорабатывать. Ну, канты так относительно чуть-чуть там торчит. Там чуть ямка, но это... Ну, здесь еще не трогал. Вверх еще не трогал. Низ так относительно. Все черновая. Чистовая еще будет скоро. Ну и вот конечный результатик. Здесь все получилось. Там пришлось сажать на горячую. Слишком сильно было растянуто вокруг трубы. Здесь идет усилитель. Все это вокруг так обвязало. Пришлось чуть-чуть посадить. Ну и арка тоже. Все готово. Кантики, зазорчики.